Капа от храпа. Капа от храпа представляет собой цельное устройство, изготовленное из гибкого пластика, который при нагревании до определенного градуса приобретает пластичность, позволяющую придать капе нужную форму, а при охлаждении сохраняет эту форму. Капа надевается на нижнюю и верхнюю челюсть и принимает стабильное положение, не выпадая во время сна. Проглотить или выронить капу невозможно вследствие ее уникальной безопасной конструкции, надежно фиксирующей капу в полости рта без каких-либо дополнительных приспособлений. Индивидуальная формовка капы. Капы от храпа выполняются индивидуально для каждого пациента и устанавливаются поверх зубов. В кабинет к врачу капы поступают в виде фабричных заготовок из прозрачного мягкого пластика, напоминающего каучук. Во время процедуры молдинга капа дезинфицируется специальным раствором, помещается на несколько минут в горячую воду, далее охлаждается до нужной температуры и помещается в полость рта пациента. Врач просит пациента закусить капу удобным для него образом, одновременно скорректировав положение нижней челюсти пациента, чтобы предотвратить нарушение прикуса. После того, как нужное положение найдено, капа должна оставаться во рту пациента в течение 1-2 минут для завершения затвердевания материала. Материал капы пластичен и позволяет совершить повторный молдинг, если пациент неправильно закусил капу. Уход за капой. Вы можете использовать капу в любое удобное вам время, днем или ночью. Капа хранится в специальном контейнере, который вы получаете при приобретении капы. Перед использованием капы рекомендуется промыть ее прохладной проточной водой. После использования капы вы можете протереть ее дезинфицирующим раствором для ополаскивания зубов или же протереть зубной пастой, используя зубную щетку с мягким ворсом.